Дорогие друзья, добрый день! Хочу сегодня предложить вам простой, надежный, эффективный и многократно проверенный способ исцеления быстрого от простудных заболеваний, от насморка, от кашля, от заложенности в области груди, от температуры, которая у вас только-только появилась. Этот рецепт подойдет как взрослым, так и детям. Он крайне эффективный, крайне простой. Самое главное, он не токсичный. Этот способ не влияет пагубно на ваши внутренние фильтры, как то почки и печень, которые всегда работают в активном режиме, в режиме повышенной нагрузки, когда вы употребляете различного рода химические препараты, таблетки, уколы и так далее. Я сторонник так называемой народной медицины, поэтому хочу предложить вам свой способ, но повторюсь, ключевой момент в эффективности этого способа заключается в его комплексности. Что понадобится для того, чтобы мы смогли за один день, а точнее за одну ночь, вылечиться от простудного заболевания, которое мы подхватили. Я придерживаюсь в процессе исцеления трех основных принципов. Первое – это бюджетность. Второе – это доступность. То есть все ингредиенты, которые мы употребляем, должны быть легко приобретаемы, либо должны быть у нас уже дома. И третье – это предельная эффективность. Итак, что нам понадобится? Нам понадобится масло, лучше, конечно, деревенское, либо магазинное, но 82%. Мед, одно яйцо, перекись. Нам понадобится одна луковица, либо один инжир, либо один финик. Нам понадобится молоко, либо деревенское, либо покупное, но чтобы оно было с максимальной жирностью. Нам понадобится, я очень часто использую эфирные масла, в данном случае это масло эфирное эвкалипта. Нам еще понадобится острый перец, либо черный, либо красный. Еще напоминаю, что этот рецепт как для взрослых, так и для детей предельно щадящий, предельно эффективный. Но нам понадобится либо немного коньяка, я держу у себя для технических целей, сам не пью, либо водка. Что еще? Стакан, кружка или чашка. И я использую маленькую кастрюльку. Процесс исцеления состоит из 5 основных этапов. Итак, вы прекрасно понимаете, что Господь Бог не мог ошибиться при нашем производстве. Мы самая совершенная биологическая система со способностью регенерации, то есть восстановления. Значит, в нас заложен определенный ресурс, определенные возможности, определенные опции, говоря автомобильным языком. Какие это опции? Когда у нас возникает в организме воспалительный процесс, организм, как правило, повышает температуру. Это нормальный, правильный, очень эффективный способ подавления воспалительного процесса в организме. Представляете, насколько мы глупо поступаем, когда мы начинаем употреблять различные препараты, понижающие нашу температуру. Как то, например, аспирин. Организму необходимо этот режим очищения, когда он выводит токсины из организма именно при помощи повышения внутренней температуры. Поэтому одна из главных целей – повысить внутреннюю температуру для того, чтобы помочь организму справиться с этим воспалительным процессом. Первый этап, что мы делаем? Мы парим ноги. Парить ноги можно с горчицы сухой. Берете 1 столовую ложку горчицы на тазик воды горячей. Насколько вы можете терпеть, попробовали. Можете находиться там. Замечательно. Высыпаете ложку горчицы. Можно вместо горчицы или в дополнение к горчице ложку соды. Дальше парите ноги примерно 7-10 минут. Дальше одеваете ХБшный носочек,
ХБшный, лучше из стопроцентного хлопка. Дальше сверху носочка на каждую ногу одеваете пакет, либо обычный магазинный пакет. Дальше сверху одеваете еще теплый шерстяной носок. И это первый этап. Как альтернативный вариант вот этого упаривания ног можно прикладывать к стопам горчичники. Но это достаточно агрессивная форма, и детям она не очень подходит, потому что через 1,5-2 часа начнется раздражение кожи. Второй этап, который крайне важен. Как правило, во время простуды начинает воспаляться слизистая носа. Поэтому необходимо сделать капли для того, чтобы подавить эту патогенную флору в носоглотке. Берем доступные овощи, которые у нас есть, что называется, в шаговой доступности. Берем луковицу. В принципе, достаточно половину большой луковицы. Либо перетираем ее на терке, либо в блендере. И еще одну среднюю морковку. Перетерли. Через марлечку выжимаем сок. Вот вам готовые капли. Можно туда добавить капельку или 2 перекиси водорода. Дальше помещаете в стеклянную какую-то емкость, маленькую баночку, и можно держать в холодильнике. В нос по 2-3 капли, в том числе и детям. Предельно простой, эффективный и крайне щадящий способ лечения насморка. Итак, друзья, третий блок нашего лечения. Что необходимо? Мы берем яйцо. Извлекаем из него желток. Опускаем его в стакан. Далее мы берем кастрюльку. В кастрюльку опускаем финик, предварительно его надрезав, ну или разрезав пополам. В дополнение, как правило, добавляю можно добавить туда либо шишку зеленую, которую вы всегда можете найти даже сейчас, вот в это осеннее время. Шишку тоже желательно надрезать, чтобы она быстрее отдавала свои полезные вещества. Можно добавить туда прополис. Можно добавить живицу. Живицу — это смола, либо сосновая, либо кедровая, у кого что есть. Дальше. Столовая ложка масла. Напоминаю, масло желательно 82%. Дальше. Напоминаю, что соду необходимо погасить. Погасить горячей водой, когда она начинает кипеть. Когда вы ее погашаете, сода фактически это соль. Когда вы ее погашаете горячей водой, она превращается в щелочь. Щелочь достаточно активно борется с воспалительными процессами. Пол-ложки столовой соды. Заливаем все это молоком. Молоком, исходя из расчета на 1 кружку, которую будем использовать. Залили молоком. И я туда добавляю еще треть луковицы. Я предварительно обрезал ее. Луковица, чтобы не сохла, лучше ее накрывать вот крышечкой. Вот так вот, и она тогда длительное время будет не сохнуть. Добавляю туда треть луковицы. И все это идем варить на медленном огне до закипания, помешивая постоянно в течение примерно 10 минут. Вот в наш стакан с яйцом мы добавляем еще ложку меда. Мед лучше брать цветочный либо липовый. Мед уже засахарился. Я добавляю вот нормальную столовую ложку меда. Можно немножко перемешать, чтобы они быстрее между собой смешались. Итак, идем сейчас
нагревать наше молоко. Немножко прервемся, дальше продолжим. Итак, друзья, наше молоко закипело. Оно пока немного упаривается со всем содержимым. Что мы делаем дальше? Итак, в стаканчике мы смешали мед. Мед достаточно хорошо растворился в яйце, они смешались. Немного добавляем перца. Ну, немного на кончике ножа или чайной ложки. Итак, это у нас был подготовительный третий блок наших действий. Теперь четвертый блок. Пока упаривается, мы быстро делаем четвертый блок. Что нам понадобится? Я беру кусочек марлечки. Мне нужно будет еще один пакет и полотенце. Предварительно мы готовим теплую одежду, в которой мы смогли бы ночью пропотеть. Итак, что мы делаем? Я рекомендую использовать коньяк. У кого нет, можно использовать водку. Почему коньяк? В коньяке много дубильных веществ, которые благотворно влияют на подавление воспалительных процессов в организме. Поскольку коньяк я использую для технических целей, поэтому я беру коньяк и поливаю немного на эту марлевую повязку. Вот таким образом. Засовываю палец для того, чтобы коньяк, напоминаю, для технических целей. И увлажняю не сильно марлевую повязку. Дальше. Помимо этого, я поливаю перекисью. Далее. Помимо этого, я поливаю немного эфирным маслом эвкалипта. Буквально в разные части, ну, примерно 7-10 капель. И прикладываю это все к груди. Лучше это делать по очередности, тогда все это хорошо складывается. Итак, на грудь я прикладываю себе нашу марлевую повязку. Сверху прикладываю пакет. Лежа, конечно, это делать удобней. И сверху прикладываю полотенце. Уже пошло приятное тепло. Это у нас четвертый этап, который немного опередил третий. И теперь, друзья, настало время нашему основному напитку. Заливаем горячее молоко в эту нашу смесь с активным помешиванием, чтобы яйцо не свернулось. Поверьте, получается очень приятная смесь. И вы всегда должны стремиться к тому, что лекарство для исцеления должно быть приятным. Это должно быть лакомством, а не те таблетки, которые непонятно то ли лечат, то ли калечат. Одно лечит, другое калечит. Знаете, обратите внимание, когда вы занимаетесь своим исцелением при помощи химических препаратов, которые вам назначают наши замечательные врачи, знаете, что больше всего удивляет? Вот посмотришь на этих людей, и их вид не создает впечатления того, что это здоровые люди. Обратите внимание, как правило, они все в очках. Как правило, они все грузные, толстые, с обильным количеством лишнего веса. Ох. И эти люди нас учат быть здоровыми. Итак, потрясающе приятно. Уж тем более для детей это действительно приятное исцеляющее лакомство.
И пятый блок нашего процесса исцеления, мы к нему прибегаем на следующий день. Вы прекрасно понимаете, что нам Господь от природы дал целую лабораторию химическую по производству необходимых нам микроэлементов и витаминов. Единственное, что для нас требуется, это пополнение этой лаборатории, этой фабрики сырьем. Поэтому нам на следующий день нужны обязательно поливитамины для того, чтобы помочь нашему организму получить необходимые витамины и микроэлементы. Что является лучшим растительным средством, содержащим большое количество витаминов? Это шиповник. Поэтому заваривайте чай с шиповником. Что можно добавлять еще? Я просто перечислю из того, что у вас есть. Наполняйте термос или заваривайте чай в чайнике и пейте в течение дня. Крайне важно употребление большого количества жидкости, для того, чтобы, опять же, формировался внутренний тепловой паровой эффект, и чтобы через поры кожи у вас выходила вся болезнь. Да, вот на утро, когда вы проснетесь после ночи потения, обязательно нужно принять душ, но не горячий, не холодный, а такой теплый, со стремлением к горячей воде. Для того, чтобы смыть вот те токсины, которые у вас остаются на поверхности кожи после этого парового эффекта. Так вот, в течение дня вы пьете чай с шиповником. Можно добавлять туда шалфей, мелиссу, листья малины, листья смородины, чай с мятой, с чабрецом. Еще, друзья, если вы занимаетесь процессом исцеления ребенка, обязательно рекомендую купить черную редьку, если это, конечно, по сезону. Вот по осени это легко сделать и зимой. Да? Добавляете, выбираете оттуда внутренности, добавляете ложку-две меда, и через 3-4 часа уже можно пользоваться. Прекрасное лакомство и очень эффективное лекарство. Честно говоря, очень скептически отношусь к корню солодки. Никогда мне не помогал, не считаю это за эффективное средство. А вот это вот достаточно качественное, приятное и крайне эффективное средство. В принципе, кроме редьки можно использовать репу. Можно просто смешивать, выбрать, допустим, почистить мякоть и просто смешать с медом и держать где-то в баночке, если это вам так удобно. Дорогие друзья, что еще хотел бы сказать? К процессу лечения, исцеления нужно обязательно подходить комплексно и осознанно. Наша голова, наш мозг – это тот компьютер, который отвечает за все процессы жизнедеятельности в организме. То есть вы должны давать точечный сигнал, где у вас есть проблемы. Если мы наложили здесь повязку, то мы даем сигнал организму для того, чтобы вся наша внутренняя скорая помощь активизировалась именно в этой части организма. Знаете, вот у нас есть многие вещи рефлекторные, которые происходят у нас в автоматическом режиме. Например, вы ударились, что вы делаете? Вы начинаете делать две вещи, как правило, рефлекторно. Вы начинаете здесь чесать и делаете, да, вы начинаете вдыхать и, как правило, цедить струю воздуха через свой язык, через свою ротовую полость. Таким образом вы чувствуете, что у вас происходит здесь такой холодок, да? То есть это способ охлаждения нашего организма в момент возникновения боли. Правильнее всего в момент травмы приложить лед. Да? Но вот этот механизм у нас в организме заложен, поэтому у нас есть способность как охлаждать наш организм, так и повышать в случае необходимости температуру. Поэтому в процессе заболевания, когда оно у вас возникло, когда оно носит оперативный характер, вот только вы начали чувствовать симптомы простуды, да, вечером обязательно используйте этот способ. Уверяю вас, что на утро все симптомы у вас уйдут. И вы совершенно полноценно сможете пойти там на работу, на учебу без какого бы то ни было дискомфорта. Не давайте болезни захватить себя. Вот, дорогие друзья, поэтому всем здоровья. Надеюсь, этот способ вам поможет, будет эффективным, и вы возьмете его на вооружение в свою семью.
Только помните о комплексном подходе. Итак, напомню этапы. Первое, мы парим ноги. Второе, мы делаем капли для носа, сок морковки, сок лука и добавляем 2-3 капли перекиси водорода. Третий этап. Мы прикладываем, делаем вот тепловую повязку из перекиси, из эфирного масла, в данном случае эвкалипта, и добавляем туда либо коньяк, либо водку. Четвертый этап. Мы делаем эликсир нашего здоровья на основе молока. Добавляем туда финик, либо инжир. Добавляем туда, можно добавить шишку, можно добавить живицу. Живица — это смола сосны, либо смола кедра. Можно добавить прополис. Добавляем жирное сливочное масло. Добавляем пол-ложки соды. Доводим до кипения. И потом смешиваем это с одним желтком отдельно. В кружке у нас был, помните, желток и ложка меда. Все это горячим молоком заливаем. Получается изумительное лакомство. И пятый этап. На следующий день мы пьем чай с чабрецом, мелиссой, шалфеем, подорожником, мятой и, конечно же, шиповник. Можно заваривать еще и те же самые шишки. Туда же можно добавлять ту же самую живицу. Дорогие друзья, давайте лечиться, исцеляться таким образом, чтобы у нас не было химической интоксикации, чтобы не забивать наши фильтры, как то печень и почки, от использования химических препаратов. Но ведь Господь же не мог так ошибиться и не дать нам того, что нам необходимо для нормальной жизнедеятельности и для процесса излечения от каких-то недугов. Он же не дал нам от природы аптеки, правильно? Но зато Он дал нам травы, дал цветы, дал те же самые деревья и производные от них. Поэтому, дорогие друзья, используйте народные средства для того, чтобы быть здоровыми и жить как можно дольше, счастливо и полноценно. И не тратьте деньги для того, чтобы обогащать торгашей, которые вам впаривают различного рода химию. Всего доброго, здоровья. Жду вас на своем канале. Подписывайтесь, ставьте лайки, если посчитали, что это видео для вас полезно, и вы сможете это использовать в своей семейной или личной жизни.